Мы разбирали старый амбар дедовский, то есть ему лет 50. Вот бревно уже темно-серое, а ты распиливаешь, убираешь в том месте, вот где стыки бревен, где был мох. Оно белое, как будто его еще буквально вчера положили. Для конопатки используется конопушка того же сорта дерева, что и само бревно. То есть это вот сосна, и это сосна. Если уходишь подальше, тут рябчик, тетерев, глухарь, заяц. Это из мелкой дичи. Из крупной лось, медведь. Есть охотничьи сезоны. То есть раньше, если вот у нас этот был охотничий календарь, который запрещал в какие-то периоды на какие-то животных охотиться, то сейчас это просто там регламентировано законами. Есть сезон весенний, там он 10 дней охотничий. И осенний он длинный с середины августа по конец февраля. О, нашла кого-то. Для меня, наверное, возвращение к корням это все. Я до 5 лет жил в деревне, потом меня перевезли в город. Но каждое лето я там все 3 месяца проводил. Современные технологии, они облегчают жизнь уже в деревне. То есть можно сделать дом деревянный, но внутри уже будет по-современному теплый туалет, душевая кабина, вода. То есть это все намного легче, чем раньше. Здесь, в деревенском доме, там, если не двигаться, то есть не делать что-то невозможно. Деревенский дом — это дом для мужчины. Вот. Лишний вес сгоняется раз-два. Ноги начинают шевелиться, руки, голова работать. Когда ты идешь по лесу спокойный, это медитация. Когда ты видишь дичь, это уже адреналин и азарт. Переход от одного состояния к другому. А самое главное — это тишина. Вот ветки, вот ветер играет, и все. Больше, в принципе, в лесу других звуков нет. И звуки животных. Все. От городского вот этого шума постоянного. В нашем городе еще не такой большой, но все равно он шумный. Я был в Москве, когда несколько раз. Я просто удивлялся, каким образом там люди умудряются жить. Там постоянный гул. Это уши, наверное, должны... Либо они перестают слышать через какое-то время вообще все, да, какие-то звуки. Либо я не знаю, как это по-другому можно жить. Я работал кинологом, потом пенсия, служил в милиции, вышел. И как бы дома в какой-то момент от того, что нечего в городской квартире, вот мужику в городской квартире нечего делать. Сиди, смотри телевизор. Вот случилось так, что я на ноги перестал даже, вставать. Ноги что-то заболели, я стоять не мог. А вот потом завели собаку, я встал на ноги. Потом вот дом построил. Все, достроил. Она меня, можно сказать, на ноги подняла. Дара, ко мне! Иди ко мне! Ко мне иди! Иди ко мне, иди. Молодец, иди ко мне. Ай, ты умница какая. Ай, умница. Ой, хорошая.